Зинаида Гиппиус. Костер. Живые взоры я встречаю, огня, огня. Костер готов. Я к ближним руки простираю. Я жду движения, знака, слов. С какой радостной мукой в очах людей ловлю я свет. Но говорю, и дышит скукой их утомительный ответ. Я отступаю безоружно, и длю я праздный разговор, и лью я воду на ненужный, на мой безогненный костер. О, как понять, что это значит? Кого осудим? Их, меня? Душа обманутая плачет. Костер готов, и нет.